Отже, у нашей студии Сергей мастер маэстро выдачных мистеств. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю вас. Намасте. Це индийская, я так розумію, мова? Да. Это приветствие на древнем языке санскрит. Оно используется в Индии как хинди, но это слово с языка санскрит древнейшего. Чи знаете Вы уже за час занятия танцами индийскую мову? Да, я язык изучал постепенно, самостоятельно еще с юных лет. Поэтому, то есть специально где-то в школе не обучался этому, а, а сейчас уже благодаря интернету, например, там Переводом, но вообще-то, когда учился в Индии, то тогда я уже был подготовленный и знал много, а там уже автоматически нужно было общаться, то оно как-то само шло. У природного средовища также мова да, сама можно сказать. Обязательно. Чрезвылась и тогда уже любовь дутием мовы? Любовь к Индии у меня появилась очень давно, то есть еще со школы с ранних лет, когда я слышал название, название или звук слышал название индийских слов, либо читал, например, газеты, журналы, слушал что-то по телевидению, по радио, и когда там звучали, например, названия штатов, названия городов, названия ну, чего-либо, да, и оно на меня настолько влияло, настолько мое сердце как-то трепетало от слышания вот, например, хинди. Потому что есть другие совершенные языки в Индии, очень много. И они не, не, не настолько, например, на меня влияют, например, группа южноиндийских языков, она кардинально отличается от хинди, очень даже. Вот, Може то какие якісь санскритські слова ще там присутствуют, а так нет, очень, очень не похоже. Тобто відділку у вашому серці знаходила навіть мова, будь-які слова, які були приналежні до індійської культури, але танець це також мова. І який все ж таки класичний індійський танець? Так, да, я по от хотіла бы обратить внимание зрителей і слушателей. на слово классический танец, классический индийский танец в данном случае. Ведь сейчас очень много принято, вот последние годы, слово классический применять и куда следует и куда может быть и нет. Поэтому всех да, сейчас все и то классика, и то классика, потом еще появились такие названия как классика индийского кино. Раньше такого не было. Вот когда была популярность и, и индийского кино в Советском Союзе, вот и тогда существовало просто название индийское кино, вот. И все знали, кто хотел этого знать, что такое классический индийский танец, потому что по телевидению очень много транслировалось таких программ, приезжали специальные артисты, специальные танцоры, очень известные в Индии и по всему миру, и именно представляли искусство классического индийского танца. Это не народный танец, это не танец индийского кино. Это не восточный танец, как очень много те, которые как бы не, не искушены в этом вопросе, то для них индийский и восточный танец одно и то же. Вот слышал недавно фразу, идет же мной тоже любимый очень фильм по телевидению «Величный стулитер Роксолана. Ну и <свят>, наблюдал такой момент. По телевидению идет там в одном месте, в общественном. Заходит одна женщина говорит, что, да ты это, это индийский фильм? Да такой же это индийский, если это турецкий. А я разница?» <свят> вот. Так что вот у людей, которые не осведомлены в этом вопросе, вроде кажется, что... Все они еще на там... украинский, все, <свят> танец. <свят> да, да. Чи можно их взагалі порівняти, эти танцы? Это совсем разные культуры. Да, сравнить можно только, может быть, в чем-то малейшем, в каких-то проблесках, в каких-то, ну не знаю, может быть, может быть с индийским кино чуть-чуть можно сравнить, например, восточный танец, потому что именно танцы индийского кино, они модернизированы были и включают в себя очень много направлений. Mm -hmm. То есть там может быть и диско даже танец, эстрадный танец, особенно в современных фильмах сейчас там и джаз модерн, и хип-хоп используют, и, значит, диско, много очень форм. А арабский танец, то есть движение бедер, груди, все. В индийском классическом танце этого всего нет. Угу. Не дарма ми почали від мови нашої розмови сьогоднішньої, адже хочеться повернутися. Все ж таки, що індійський танець класичний, автентичний, той, який дійсно уособлює культуру індійську, я розумію, що це якби Своєрідна мова. І за допомогою танцю саме в Індії спілкувалися навіть. І наскільки є глибина мови у кожному русі, чи дійсно кожен рух несе в собі якісь навіть слова, якісь повідомлення, той меседж от до того глядача, який спостерігає цей танець? Обов'язково є це ціла наука, але хочу немножко розділити, що танець індійський класичний, состоїть із трьох аспектів. То есть это не просто, вот как у нас там, балет классический, да, например, наш балет, он состоит из ну, эстетических вот просто телодвижений, поворотов, и прыжков и так далее. В танце индийском тоже это есть. Но, наверное, ни в одном танце мира такого нет, когда танец состоит из трех аспектов. Это нрита, нрития и натия, то есть... Пантомима или мимика угу. э, с жестикуляцией. Это э, нрит-то чистый танец, то есть технические движения, которые не несут смысловой нагрузки. Угу. И э, натья – это соединение того и другого. Вот. Если звучит слово натья, значит, вы в этом танце увидите как пантомиму, так и техническую часть. Если есть нритта, знайте, звучит «Нритта», значит, знайте, что это только технический танец. Он состоит из эстетических движений, технических для красоты, состоит из ударов ног очень сильных, очень сложных, очень ритмичных, поворотов и так далее. Что касается значит, мимики жестов, языка жестов, то это очень богато, это идет из древли, очень из древнейших времен. Специальная наука существует, натья, шастра, то есть, как я сказал, натья – это танец, шастра – это закон, это был создан специальный трактат о театральном искусстве. Вот. И до сих пор, наверное, он еще так сильно досконально не изучен, но очень много, величайшее богатство индийского классического танца у нас есть. И вот, например, если говорить о классическом танце катхак, это одна из разновидностей, одно из направлений семи-восьми классических стилей индийского uh -huh. танца, которые существуют в Индии, то... Ну не знаю. Там, например, одно слово мо может петься, да? Например, вокалист поет Багарая и постоянно повторяет эту фразу uh -huh. Багарая -ра в разных в разных интерпре интерпретациях, uh -huh. то есть в разных звуковых гаммах он его исполняет. Но под это слово это означает пришла весна. Вот. И, ну а раз пришла весна, значит танцовщица или танцовщик обозначает жестикуляции, как пришла весна, что это такое. То есть это в танце кто, может в и показаться. Это? Восход солнца показывается там руками. Да, вот солнышко, оно светит ярко. Багара раги, опять же, распускаются цветы. Куда я не приду, там распускается цветок на цветком является пчелка. Да. Слова. И угу. вот пчелка, значит, она берет нектар с этого цветка. Багара Рагиге, то есть пришла весна, это, это пора любви, например. Угу. Тут же танцовщица может показать, как она ожидает, например, угу. любимого, возлюбленного. Много-много. Вот ни в одной культуре такого нет, когда под одну фразу. Іде целе розказ. Цілий комплекс, можна да, сказати. Да. Взагалі індійська культура вона настільки глобальна і вона невід'ємна. От ці всі складові, невід'ємні одні від одного. Вона настільки глибока і потрібно вивчати дійсно в комплексі. Вчитель індійської культури, індійського танцю, який він? Адже потрібно орієнтуватися не лише у фізичних просто рухах. Танець не можна відділити. Так, обов'язково. В общем, в Індії учитель, як такове слово, учитель, це. это великое, это наставник, это как бы считается второй человек после после Бога, вот учитель, ну вот как сейчас принято, например, в наших среди в танцевальной, да, слышит слово тренер, угу. там я был на тренировке ну, у меня слово «тренер», например, ассоциируется больше со спортом. Mm -hmm. Это фигурное катание, это какая-то там художественная гимнастика, мало ли что. В спорте очень много. В танце, например, я не приемлю слово «тренер», хотя ничего тут такого в этом нет в слове, да? Но вот в индийском танце, в танцах народов Востока есть такое значит выражение, понятие как учитель танца в Индии он называется гуру. Угу. Есть гуру религиозный, гуру духовный, у них разные есть гуру. Гуру танца это тоже гуру, это учитель с большой буквы. И считается, что если ты не имеешь учителя такого настоящего индийского, который Самый идет наставник. по цепи угу. ученической преемственности, он когда-то был у каких-то знаменитых учителей учился, и, и, то считается, что ты ну как, может быть, это слово как-то не очень будет звучать, но как бы неполноценный танцовщик. Угу. Как бы ты, каким бы ты талантом ни обладал, как бы ты искусно не исполнял, если ты не примешь вот эту энергию, вот это знание от настоящего учителя в Индии, ну, как-то ну, оно вот, вот, вот так така, такова традиция, такова культура. Учитель для меня лично у меня прекраснейший учитель, которого я настолько в сердце лелею, люблю, помню постоянно это госпожа Сароджа. У нее там длинное очень имя вот Сароджа вот Она президент института музыки и танца, в котором я имел честь и шанс и счастье обучаться в своей жизни, и она уже в преклонных годах, ей уже, наверное, 78 уже. Угу. Вот, она со сцены не уходит, и хотела заметить, что только в танцах, ну, Востока тоже, и Индии возраст не имеет значения никогда. То есть танцуют такие танцы, исполняют такие танцы, пока могут, до 80 до 75, до 90, ну у кого как получается. Все зависит от его настроения, от его э, тела, физического состояния, духовного. Вот, может быть, это уже 80 лет не настолько технические сильный танец. Но действительно, вот меня заинтересовало такое вопрос, Физично не всегда, возможно, есть уже силы, даже возможности викори... выполнять танец настолько мастерно, как, например, у молодых, так? Чи отличаются танцы по вековым категориям? Молодежный танец, да, там вот, например, если взять ну, любой стиль, например, братанатия – это южный стиль, который вот в древности родился в храмах, потом он уже перестал быть храмом, храмом, он вышел на сцену. Любой катхак, любой стиль, их там много. Несколько, как я уже повторял, люди более преклонного возраста, вот учителя, да, которые выходят на сцену, естественно, они не потянут, может быть, такую э, нагрузку физическую столь сложного технического танца. То есть вы на это потребно, Да. Так? Но учитель или такой человек преклонного возраста может танцевать, исполнять получасовой, сорокаминутный угу. танец как раз в аспекте нырития где танец богатый мимикой, рассказов и жестами. То есть это легкая ходьба по сцене, но руки, глаза, мимика, приседания, различные какие-то застывшие позы. Вот, например, в это называется еще аштапади. Это такая музыкальная композиция танцевальная, которая на повествовании основана. То це возможно, возможно до глибокої старості такі танці небольшие э, вкрапления вкраплення техніки, Угу. Ви з таким пріоритетом розповідали про свою вчительку, але ж ви в Україні, в Вінниці є також вчителем. Чи маєте ви такий же поважний статус, чи в Україні якось по-іншому це все ж таки все відбувається? Вы знаете, я не хочу никогда о себе думать более, чем я есть, на самом деле. Но в принципе очень счастлив и благодарен, что в Украине не не так винится, как в Украине, очень часто пользуются моими знаниями, хотят почерпнуть, хотят увидеть. Совсем, ну, как не могу сказать, но уже несколько лет я являюсь главным судьей международных фестивалей по индийскому танцу, вот где параллельно могу дать свой мастер-класс всем желающим по классическому танцу. И некоторые коллективы, которые существуют, да, не классического танца, а, например, танца стиля индийского кино или народного, приглашают, чтобы все-таки освоить какие-то азы, базу классического танца в разные регионы Украины. То есть я являюсь гостем, недавно был в Харькове, сейчас вот буквально вот скоро-скоро еду в Полтаву. То есть да, приезжают ко мне ученики сюда, если я не могу поехать, нет возможности, приезжают, чтобы взять что-то, какую-то постановку отдельную, какую-то базу классического танца катхак или классического танца барата ну учитель ну может для кого-то кто-то меня и мне пишут часто в интернете что там я такой такой весь великий пишут это всюду вы знаете из Средней Азии и это пишут ж очень приятно из Архангельска из севера России Із і із України, ну приємно, конечно. Я б запропонувала всім глядачам подивитися матеріали із ваших виступів. Я думаю, що це дійсно цікаво. Не лише про танець поговорити дійсно, а подивитися матеріали і повернемося вже за хвилинку до студії. Що ж ми повертаємось до нашої розмови, і ми ще й не переглянули матеріали станцій. Е, і все ж таки в Україні, я так розумію, що небагато людей, які дійсно несуть у собі цю таку автентичну, класичну, можна сказати, культуру. Е, скільки є шкіл по Україні взагалі? Чи у центральному регіоні все ж таки ви перший єдиний? Е, Ні, в Вінниці, мабуть, я єдиний ага. в нашому регіоні. А так, у нас доволі таки, ну не можу сказати багато. Но мастеров для Украины хватает. Но, может, сейчас находится с десяток, которые сосредоточены в основном в Киеве и в других регионах, в областных центрах. Которые именно, как я, изучали индийский классический танец в Индии, в Индии досконально. Да, угу. да. Которые являются дипломированными танцовщиками и имеют вот это специальное образование. Вот. А коллективов и школ, которые аматорские, самодеятельные коллективы, то много у нас, где-то до, до 35 коллективов в Украине насчитывается. Но вот отдельно взятые танцоры и учителя по классике, я же говорю, их так 7, 8, 10, кто-то уехал совершенно из страны, кто-то прибыл, ну вот так с десяточек набирается. Наскільки безпосередньо в Індії, так у тих школах, де навчають ставляться до того, що їхня частинка культури їде в іншу країну, наприклад, в Україну, так чи є якась підтримка цього, чи є якийсь зв'язок і чи якось контролюється, можливо, це я дуже благодарен правительству Індії по культурним зв'язкам, тому що не знаю, як інші країни, але Індія дуже давно практикує ось цю систему. То есть там от Министерства культуры Индии специально выделяется грант, стипендия на обучение для иностранцев. Угу. Так как Индия всегда была и будет в своем танцевальном, музыкальном, языковом, культурном наследии очень богатейшем, всегда была и будет популярной. Поэтому в Индию по такому гранту, по таких таким стипендиям едут и едут и продолжают ехать студенты со всего мира и с Америки, Европы, России, Казахстана, Украины, Узбеки. ну все постсоветское пространство и все страны там можно увидеть, наверное, со всех стран мира студентов, которые едут обучаться классическому искусству, не только танца, игры на инструментах владению языком, если это какой-то филологический, специальный человек посвящает себя языку хинди, например. Есть у нас в Украине, которая от индийского государства получила какую-то огромнейшую премию. Я с этой женщиной виделся осенью угу. в Киеве. Вот. Есть, которые едут изучать досконально йогу, то есть быть дипломированными специалистами. То есть Министерство по культурным связям Индии выделяет вот такие гранты. Тут же действительно главное иметь главное иметь до этого хист. И... Да, без желания и без таланта. И то есть вот этот талант, он должен быть сначала проявлен, но ну, в данном случае в Украине человек этот э, с посольством, например, Индии, должен был замечен как постоянный победитель в своем направлении, в своей номинации. И только тогда он направляется, может может быть направлен на такое обучение. Потому что так, кто-то захотел, если <laughs> не мая хисту, як вы сказали, так, mm -hmm. ничего не будет, это все должно исходить изнутри. Від серця йти, да. напевно. У вас на меті. Які плани розвитку і популяризації танцю безпосередньо в Вінниці, мабуть, вже в Україні на такому загальному рівні? Моя мечта и мое постоянное желание – это привлечь людей, обратить внимание, ну, например, в данном случае на танец Катхак. Вы знаете, настолько стало популярное исполнение восточного танца, так называемого арабского танца живота. Да, это все хорошо, прекрасно, э но на него, ведь очень много смотрят, как на танец, например, ну, звабленя, больше uh -huh. же ночью, и какой из такой красы. Индийский же танец классический это, — это совершенно другое. Здесь нужно почувствовать э, огонь, пламя чего-то высшего, каких-то вибраций, каких-то энергий специальных. Вот, э, ну, например, тот, кто слышит, Умеет слышать эту музыку, прислушаться, увидеть в этом танце, у того будет очень огромный призыв к этому, то есть украинский сказать поклык. Угу. А да, и вот именно к индийскому танцу Катхак это настолько интересное искусство, это настолько завораживающее искусство. Вот хотелось бы, чтобы на него обратили внимание, хотелось бы, чтобы и школы работали, чтобы ученики приходили и все-таки танцевали катхак. Все-таки, когда они одевали бы на свои ноги специальный инструмент танцовщика, бубенцы, которые называются бунгуру, которые весят до килограмма и больше на одной ноге, и когда они могут отбить... На полу вот эти сложные ритмические рисунки точно так же как танцовщица арабского танца выбивает эти рисунки бедрами в торе барабану табло и в индийском катхаке тоже есть табло. барабан не есть, это самый главный инструмент, но только они отличаются от арабских таблов. Вот. и когда это все воспроизвести, когда чаккары, то есть сложнейшие повороты, там до 30 и больше поворотов исполняется в катхаке, очень стремительно, как в балете, вот, или в народном танце есть повороты, когда много-много-много, то тогда танцовщик, ну, вообще танец, он сам по себе очень много дает человеку. Но катхак – это, это что-то сказочное, это что-то неимоверное, ну как для меня. И хотелось бы, чтобы побольше людей этого прочувствовали. Мы не знаю, я не знаю, вот есть понятие спорт, есть такое направление, как спорт. Это же прекрасно. Но это спорт, он какой-то двойной, тройной. Спорт под музыку я его для называю. Души. Да, это такой спорт что тут три в одном или пять в одном, как его выразить, это, это, это все. Здесь и йога, здесь и танец, здесь и молитва, здесь и э Здоров'я какої-то да? внутрішнє здоров'я, душевне, фізичне. В общем, танець це щось. Так як ми розмові вже з'ясували, що дійсно андійський танець це комплекс культури, психології і багато, багато аспектів, і просто дійсно танець вивчати в ній не вийде. Тому, мабуть, це потрібно дійсно закохатися і дійсно з допомогою Обязково. саме вашої мети, вашої популяризації, люди більше знайомитися з цією культурою, і ми бажаємо цього вам, щоб це все ж таки реалізувалося. А ведь вас хочем почуть и побожание всем нашим глядачам. Я хотел бы пожелать, вот как ваша передача называется ⁇ Новый день ⁇ вот чтобы этот новый день был в моей и в вашей жизни, дорогие зрители. А если новый день ⁇ это новая жизнь, это новые свершения, новые задачи, даже новые испытания, но когда это все в гармонии, когда человек готов переносить все новое, принимать все новое и как-то отделять от него нужное и ненужное, тогда действительно в вашей жизни будет новый день, новая жизнь и но... все новое. Дякую за такі побажання. Це така побажання настанова можна сказати. І Дякую, що звітали до нашої студії. Всього доброго, до свидання на Ми ж цим глядачам нагадаємо, що у нас гостя був Сергій Журавльов, маестро витончених мистецтв.